Год проснулся. Под снегом ели, тишина. Так в раю, быть может, ночью ангелы тихо пели. Их не слышно, увы, похоже. Бога было сегодня слышно. В дедморозовской ипостаси он смеялся над белой мышью. Снежный цвет города он красил. Бог внимателен. Под куранты он смотрел, что в записках пишут. В окнах люди, горят гирлянды, Бог на всякий чуть-чуть повыше. Сбросил шубу, уселся в тучи, чтобы ночь потихоньку скрасить. Праздник, люди. Так даже лучше. У него же стихи Настасьи. Он все видел, и стены, окна не мешают, понятно, в общем. Под глазами сегодня мокнет почему-то. Но Бог не ропщет. Не его это. Он синицей в этой крошечной ипостаси снова к Насте, а ей не спится. Он читает стихи Настасьи. Фонари свет бросает в луже. Бог вчитается между строчек. В курсе он, что Настасье нужно. Будет пусть, что она захочет. Год проснулся. Еще не вечер, но на улицах странно пусто. Настя пишет, а Бог навстречу. Он читает с улыбкой грустной.